Этот фильм будет о очень интересном человеке Пете Гребенюке. О, фамилия у него красивая такая. Он в начале, после распада Советского Союза, в начале капитализма занялся работой и стал поднимать бизнес, производство на Украине, в городе Каховке. И вот после распада Советского Союза я был никому не нужен, коммунистов не было, ну появились новые предприниматели, которые сказали: Володя, давай будем работать, что ты хочешь, давай сделаем рыбака, самого большого в мире, там 11-12 метров. Ну не получилось, это отдельная история. Давай башню водонапорную. Он все давал мне делать. Конечно, этот предприниматель зверь невиданный был, ну он учил меня работать, видите, он даже как бы мог рисоваться, быть, позировать, это рукой чешет ухо, это сам Петя Гребенюк. Он даже тогда, вот рядом и Баграев, министр культуры, или кто там он был, по Украине. И к этому предпринимателю домой приезжал сам президент Кучма. Это его дом, усадьба, мы до сих пор поддерживаем отношения. И даже года 2 назад я там и быка сделал, ну покажу фотографии. А вот он, этот бык, Green Bull, зеленый бык, который там бодается на бирже. И вот я рядом тоже бодаюсь на этой бирже. А фильм будет про вот такой вот домик. Ну, не знаю, какой-то 90-е годы, 92-й, не помню. Там, может, где-то будет циферки. Это у нас Херсонская область. Рядом озера находятся, рядом такой поселок Чернянка, или как он называется. И здесь такая была, ну, рыбколхоз. И вот они забрали эту территорию и решили сделать охотничье угодье. Ну, здесь все развалилось, коммунистов нету, некому финансируют, колхозы упали, совхозы упали. Ну, появились такие предприниматели, которые решили сделать здесь гостиницу. А скажите, а зачем она здесь нужна? Да просто, потому что в Старой Каховке сделали такой фестиваль, который там приезжали, будем со всего мира, известные певцы. И вот на этом фестивале пели и поддерживали президента Кучма. Но Кучму спать негде было, а и вот эти предприниматели решили сделать вот такую вот гостиницу, охотничье угодье, чтобы президенту можно было поспать. А так он приходил вот спать в ту усадьбу, вы видели фотку к Пете Гребенюку. То есть у него тоже хорошая усадьба, ну это, может, неудобно, решили сделать такую гостиницу. И вот мне повезло как бы попасть вот на пути вот этих предпринимателей. Ну, они как бы: Володя, давай работать, ты это сделаешь, ты это можешь. Ну, конечно, сделаю. Ну, деньги деньгами, тогда непонятно, сколько просить. Ну, надо было зарабатывать рынок. И вот, смотрите, эта Лена красит вот этот дом. И посмотрите, какой декоративный. Вот видите, какая Лена в такой, как узбечка. Смотрите, это Лена, это не узбечка. Вот не знаю, сколько ей лет было, лет 18, наверное, я точно не помню. И вот это здание, там сколько там, 1000 квадратов, 800, я не помню уже, сказал, надо его сделать, потому что сроки поджимают. А он взял строительную компанию, которая не может это сделать по тем технологиям, а по бомжатским технологиям можно сделать. Это такие мостики, рыбалка, то есть поэтому вот очень красивые места, там куча рыбы, толстолобы, амуры, то есть великолепное место. И вот новое веяние стал развиваться капитализм. А это, глядите, внутри мои попытки оформить как внутренний фасад, наружный. Ну, это по тушинским эскизам, но я что-то такое перемутил, что и сам не понимаю. Ну, мы хотели очень хорошо сделать, а это вот девчата моют окна, это такая столовая, а это ведь и камин, мой камин, который должен находиться. И вон кабаны, это эскизы, как рисунки Тушина. То есть давали все делать, на все соглашались, а за деньги не парились, а сколько давали, все мы брали. Понимаете? И дело в том, видите, декоративный камень был такой, там, ну, 20 лет назад, или 25 лет назад, не помню. То есть был вот такой вот, не парились, вырезались, ну, и опять надо было на ходу что-то мутить, вот мутили, крутили, делали. Захотели быка, сделали быка, нужен там, не нужен, ну, взяли и сделали. То, что я телец, бык. Ну, вот, как бы были какие-то приемы,
А вот видите, это здесь или проводку проводит, это электрики, и вот такое дерево, входная группа внутрь вот этого здания. Ну, покраска была еще масляная. То есть мы только акрилом учились красить, ну, как я ну, думаю, это еще масляная покраска. А уже фасад мы красили акрилом. Ну, самое интересное, вот видите, вы попали на Игоря Тушина. Он даже сам не имеет этих фотографий. Я недавно нашел свой архив. Вот это Игорь Тушин, который вы много эскизов видели. И самое интересное, он сейчас в Турции работает. То есть он как бы гениальный художник, скульптор. И вот он, то есть мы сотрудничали и нарабатывали целое направление вот этих как бы декоративных наработок, деревьев, каминов, барбекю, мостов, домов, то есть сказочных домов. У меня на 100 лет вперед есть эскизы. Видите, это как бы коридор. Посмотрите, какие площадя. Ну, мы фигачили в день по 20, по 30, по 40 квадратных метров вот этой декоративной штукатуркой. Закидали, вырезали, погнали дальше. Сетки не было. Ничего не было. Это вот спальные номера. Вот такие, все, кровати деревянные, охотничьи угодья. То есть бегом, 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 погнали. Сроки, ну, я не помню, ну, даже вспомню, сколько было. 16, ну давайте $2 квадрат был декоративная штукатурка, а сейчас я ее делаю $50 квадрат, 40. Ну тогда мы давали, ну я помню, что это 16, видать, гривен, ну тогда доллар был, бляха, 8, наверное. Ну не придумай. Вспомнил, 3-4 доллара квадратный метр, вспомнил. Это было очень хорошо. Ну он сказал, Володя, надо, столько не могу платить, а вот $3 могу, 4 дорого. Ну он привык торговаться, ну я тоже не торговался, а я не привык торговаться. Сколько сказали, столько я и брал. То есть и площадя были громадные, я говорю, только дайте мне кран, чтобы краном я мог поднимать, то есть леса не было, нам сделали такие подъемные леса, тогда я успею. Ну, вот видите, это комната, туалеты, вот такие как бы вип-номера для охотников, если их можно назвать вип-номера. Ну, это, представляете, как это выглядит, на кроватях мы позируем. Ну, это помимо меня много других рабочих было. Ну, каждый занимался своим делом, а я занимался лепкой. Вот они видели, что я камеру снимаю, и вот это вот заволновались, оттекать начали. То есть вот гляньте, какие кровати, это все делалось, это целое направление, потолки. Здесь, видите, не камни декоративные, а такие, как панели или что-то такое. Ну, теперь они поняли, что позировать можно. Я на них наругался, говорю, ну, что вы, говорю, девчата, вас будут смотреть. И вот смотрите, сколько времени прошло, и у меня дошли руки до вот этих вот секретных съемок. Это ж не мобильником снято, это камера снята. И вот сейчас, а это вот, видите, это главный охотник, как Кузьмич, давайте назовем. Ну, тогда, может, даже фильма не было Кузьмич. Но этот человек занимался рыбацкими делами, а это мы экспериментируем по краску. Видите, нам начали привозить и компрессора, краску акриловую никакой компрессор тогда не тянул, мы и там насосами, и чем только не пытались окачать, делать, пистолеты, пылесосами, то есть была большая проблема, и многие вещи мы красили вручную. А это показывают вот такие охотничьи картины, которые будут находиться в этих комнатах. То есть это типа склада такого, ну, уже забыл, как парня звать, ну, хороший пацан, он там при Пете был именно охота, рыбалка, вот именно типа Кузьмича. И вот такой вот усадьбу начали как бы делать. И, ну, она до сих пор существует, только, ну, надо, может, как-то съездить, снять, что такое стало 25 лет спустя. Как ее? Ее там что-то или переделали в украинский стиль. Ну, мои друзья выкупили эту, вот будем гостиница. А это вот, видите, Ленка со своим мужем первым красит цоколь. Вот это красится вручную. И вот так шло 1000 квадратов, шло покраски этого здания. Ну, так вот, у меня даже был, будем говорить, день, ну, я покажу потом стенку, где стенку мы в день делали по 60 квадратов. Просто нереальные площади, а просто тупо кидали, бомбили. И вот эту стенку 60 квадратов в день. Ну, я что-то запомнил эту цифру. То есть мы за день этаж закидывали. Ну, сколько там?
там 16×20, короче, за день покидали, вырезали. Ну и вот я на автопилоте за $3 квадратный метр сделал вот такого золотой фазан скульптуру. Ну то есть, когда меня несло, я за деньги не думаю, не парься. Вот такой был объект. Ну вот я показал внутреннее оформление, тоже там, ну нет охотничьего угодья, то есть очень хорошее оформление было. Это вот комнаты, целая наработка такой декоративной штукатурки, деревянная панель, углы какие-то. И вот мебель шикарнейшая, то есть видите, из дерева потихонечку были люди, которые находили деньги на вот такое благоустройство. Ну вот еще тогда был Кучма, и какое-то было движение, и были люди, которые пытались ну, построить новый мир, капиталистический, ну хороший или плохой, но он такой был. Вот видите, такой барбекю было сделано. И самое интересное, я потом расскажу, а что стало с этим, будем говорить, зданием. Его выкопали немцы. А когда выкопали немцы, они здесь все срубали, что я сделал, и сделали пластик. То есть просто забили пластик. Нашу хрень они не понимают. Не понимают. Кухня должна быть кухней. Просто должно быть чисто и ну, не должно быть ни скульптур, ничего. Ну вот видите, Петя Гребенюк, вот такие вот как бы были камины, барбекю, то есть сделали, никто не парился, сколько это стоит, просто работали. Ну, был такой период, вот так мы выглядели с Леной, и вот такой интересный объект. Можно, когда съезжу и сниму его, а что стало спустя там 25 лет.